хотелось бы чтобы у нас прошла ну, беседа достаточно ну, скажем так не столько официоз, да сколько действительно нахождение путей просьба всем высказываться мы примем любые пожелания ну давайте начнем с того что у нас есть в городе Николаеве два. благодарить у нас есть большая возможность сотрудничать не только с николаевской молодежью а также у нас есть взаимодействие и с Я думаю, что мы поедем все в Одессу Юридический лицей мы это организовываем уже. Поэтому мне хотелось бы услышать от вас, вы больше общаетесь с молодежью. Я на себя э, такую практическую задачу, э, просветительскую миссию. А в принципе, которые сегодня когда-то были наши ученики, они знают систему работы лицея, сотрудничаем с управлением внутренних дел и от вас какие-то дискуссии, они не должны быть длительными и не должны охватывать много вопросов. Потому что тогда внимание рассеивается. Вот эта разъяснительная деятельность или просветительская, она должна, опять же, основываться на, ну как правильно сказать, на исторической, на основании вот этих документов и точки зрения того человека, который вещает другая категория. Я поддерживаю то, что должны быть специалисты, учителя, профессора и все остальное. Но мы бы хотели вернуться к тому прикладному моменту, который на сегодняшний день есть. Мне очень понравилась встреча с Ириной Юрьевной в нашем институте. То есть надо встреча с теми людьми, которые непосредственно сегодня ну, на крае баррикады, что называется. Я... Хотелось бы и услышать, как вы видите, что надо сделать в данном случае милиции в городе Николаеве. Мы сейчас берем, вот опять же, проблематику в городе Николаеве для того чтобы пресечь те события, которые были 25 февраля, когда, скажем так, российски настроенные граждане погнали людей, которые ну, имели отношение к Майдану, собственно говоря, и милиция стала посредине, еле защитила. Событиями, которые имели вместо 7 числа, когда обратная реакция шишки садины у одного человека перелом, кости, перелом ноги. 9 часов. Почему суд не э, запретил я, до начинаю, 9 часов вечера, да, я тоже не знаю. Возможно, это говорит также и о качестве нашей судебной системы. Возможно, это говорит о качестве наших э, органов, которые работают. В ну, школе будет присутствовать на следующих делах, и стусуются и которые навчаются в этой школе, по-первых, сам учитель, обуклассник и семейная ситуация, на что этот ребенок способен, какие у него там есть проблемы. Участие педагога обязательно. Ну вот я из своей практики элементарный вопрос. Ребенку 12 лет спрашивают, скажи, сколько метров было от тебя до там события, которое там драка происходила. Ребенок 12 лет очень тяжело может представить. Да, я говорю, что они рассказывают? Может кто-то скажет, да не надо было так сделать. То... с одного боку, э, так управляю, что дети нашего века приходят э, подивитися просто на это. Под... очень мы начали обсуждать эту информацию, причем более старшие классы. Mm -hmm. И это интересно. Насчет восьмых классов я не знаю, но вот старшее, вот мое поколение 11 10 классов, им интересно это знать, но, конечно, школа как бы вне политики, учителя не могут навязывать свою точку зрения, потому что у каждого она есть. Сегодня нас... я был присутствовал на заседании круглого стола, где мы обсуждали темы современности которых, которые прошли очень интересно. Мы обсуждали темы, которые беспокоят как молодежь, так и взрослое поколение на данный момент. Мы пришли к определенным выводам, что можно поменять, что реформировать, какие есть предложения для современной милиции. и в общем все прошло очень даже интересно. Такие мероприятия должны были ну, было желательно проводить почаще, поскольку народ информируется и так лучше для самого народа. По инициативе исполняющего обязанности начальника городского управления милиции Валерия Кубы была организована и проведена встреча с педагогами, студентами и учениками города Николаева. В формате круглого стола обговаривались проблемные вопросы в работе правоохранительных органов, новые пути взаимодействия милиции и населения. Каждый присутствующий смог высказать свою точку зрения. Участники остались довольны проведенным мероприятием. Такие встречи будут проводиться и в дальнейшем.